Значит, медицинские наука до настоящего времени не имеет четкого ответа на вопрос, почему дети скрипят зубами. Сразу говорю, что к глистам это отношение не имеет. Но вот, поскольку это всех волнует, главное понять, что если ребенок скрипит зубами, то единственное реально, то, на что вы можете повлиять, это подумать, нет ли опять-таки дефицита того же кальция, который повышает нервную возбудимость. И если во время скрипа зубами повреждается эмаль, то стоматологи могут выписать специальные капы, которые надеваются на зубы перед сном. Это два. Что касается носовых кровотечений, то, как правило, их причина – пересыхание, повреждения слизистой оболочки носа. Чаще всего она повреждается, когда в носу образуются козявки, то есть когда сухой и теплый воздух. И ребенок выковыривает козявки и травмирует слизистую оболочку. Поэтому главное, с чего надо начинать лечение носовых кровотечений, это с чистого, прохладного, влажного воздуха, там, где ребенок спит, и увлажнение носовых ходов.